Олександра Чемсановича визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 172 Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання у вигляді позбавлення права обіймати посади в органах місцевого самоврядування та виконавчої влади на строк 2 роки. Вирок набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги. Что касается решения суда, я к нему буду относиться с уважением, поскольку это решение суда. Что касается моей личной позиции, я не имел целью нарушить трудовое законодательство и нарушить чьи-либо права. Я действовал в соответствии с рекомендациями, которые мне предоставили юристы. Я продолжаю относиться к данной ситуации как к юридическому спору и буду в апелляционной инстанции оспаривать это решение.